Всем привет! Рад вам предложить обзор новую нашу печь кафельную. Такие работы бывают нечасто, они два раза в год встречаются. Это Логойск. Ребята прям захотели такую зелененькую с кракелюром кафель. Очень красиво, смотрится просто изумительно. Цветопередача, и самое интересное, что в темноте такое ощущение, что оно как бы как с эффектом какой-то, что ли, то ли бронзы какой-то, то ли что отливает таким каким-то вот таким цветом глубоким прямо. Вот. Ну, смотрите сами. Та-дам! Вот она.